Вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні поговоримо про шкільну моду та про те, як зробити формений одяг стильним та зручним. А просто зараз майстер-клас, де ми будемо виготовляти ляльки, давній символ добробуту. У нас у гостях майстриня Олександра Бородіна. Сьогодні вона буде вчити нас робити шедеври, які називаються ляльки. Добрий день. Здравствуйте. Розказуйте, що ми будемо робити, розказуйте про своє захоплення і взагалі, як ви почали робити ляльки. Куклами, именно куклами, я занимаюсь немного больше года, а до этого занималась и валянием из шерсти, увлекалась краббукингом. Ну вот сейчас появилось такое новое увлечение куклы, и сегодня я предлагаю на примере простой примитивной куклы текстильной показать, как вот можно за короткий срок сделать игрушку своими руками. Зараз расскажите про, про свои... роботи, про те, що ви робите. Ось, наприклад, ми бачимо такого дуже гарного синього бегемота. Як ви його зробили? Бегемот теж текстильний і на перший погляд вот такой вот сложный і, можна сказать, незвичайний, но он из обычно біла біязи зшитий, а дальше він тонірований акриловими красками, акриловим грунтом. Глазки е глазки нарисовані теж акриловими фарбами. І от получился такой вот бегемотик інтер'єрний. Але в нього є навіть вії. Ви так підходите до своєї роботи, робите усе, щоб він виглядав як справжній. так? Я стараюсь, так. Дуже гарні Спасибо. роботи і сьогодні, мабуть, буде ще краще. Надіюсь. Давайте почнемо. Да, хочу сьогодні показати, як ми будемо тонувати куклу, яка називається тиквоголовка из-за форма голови цієї кукли головиться з 6 сегментів. Выкройка довольно распространенная. Видно здесь, что она очень простая. Вот примитивные такие ножки, тельцы, голова. Эта куколка частично уже собрана на безручек. Мы будем ее тонировать. И потом на примере уже готовой заготовки, тонированной, покажу, как можно прикрепить к ней ручки, тоже вот, для чего -то. потребно тонувание? Чтобы надать и колер Да, да. Мы придаем ко цвет кожи, который вот, это уже вот заготовка, которая... Такой вот она тонирована, будет, да? да. Мы mm -hmm. должны получить такой результат. И она становится более твердой, более упругой для того, чтобы было удобно потом расписывать лицо, если мы расписываем акриловыми красками. Также она приобретает легкий на -корич коричный аромат. Здесь, к сожалению, <laughs> невозможно его передать. Но вот чувствуется, что каждая куколка имеет еще приятный такой запах. Наши глядачи нам поверят коричь. на слово. <laughs> а что в середине этой ляльки? Холофайбер. Внутри наполнитель холофайбер, это наполнитель антиаллергенный, гипоаллергенный, то есть кукла, куклы могут играться и дети, она может быть и интерьерной игрушкой. Добре, давайте почнемо тонувати. Да. В общем, у нас э, заготовка есть уже куклы, швы уже все закрыты, потому что нигде наполнитель уже проступать не должен, иначе мы его можем окрасить тоже, нам это не нужно. О, все довольно просто. Раствор у нас заготовлен заранее, это вода, ложка чайная кофе, чайная ложка корицы и клей ПВА. Клей ПВА, опять же, придает э, прочность ткани для того, чтобы потом можно было ее расписывать. Mm -hmm. что Хотела сказать нет? еще розчин смачный. мне что там есть клей. Да. Тонируем обычную губку. Используем губку, которая вот есть у каждого дома. Я поделюсь с вами. Да, да. Поделюсь с вами, чтобы вы могли мне помочь. Кусочек вам. Вам я предлагаю тонировать ручки, которые мы потом будем пришивать и заготовку. Мы губку макаем в готовый раствор. Раствор, кстати, можно хранить. Не обязательно, вот если мы приготовили один, и сразу нужно вылить. Если вот мастер знает, что он собирается или планирует делать еще несколько кукол в течение ближайшего времени, то его можно хранить в холодильнике. 2-3 дня можно. Мы макаем губку в раствор, хорошо отжимаем. И начинаем тонировать. Ничего сложного нет. Стараемся равномерно покрывать. Отжимать губку нужно хорошо для того, чтобы не было потом на куколке на наши разводы. Потому что если и опять же, чтобы не промок сильно наполнитель. Потому что если наполнитель сильно намокает, остаются потом некрасивые разводы. и Окрашена кукла получается неравномерно. Угу. У нас выходит такой засмаглый колер шкиры нашей ляльки. Да, да. Но лето прошло, будем считать, что она была у нас на, на море, на пляже. Да, Че даете вы имена своим лялькам? Некоторым даю, но вообще я предпочитаю, чтобы хозяин, владелец куклы, сам уже давал ей имя. Потому что, наверное, каждый человек, глядя на куклу, видит что-то свое в ней, может, свои какие-то ассоциации, и то имя, которое вот может кажется мне подходящим. Другому человеку что не совсем подходящим, поэтому... А вы верите, что у ляльки есть душа? Ну, насчет души сложный вопрос, я не знаю, наверное, все-таки больше вот какое-то настроение она передает. То есть иногда вот даже когда задумывается кукла позитивная, с хорошим настроением, вот она должна быть веселая, жизнерадостной, но при этом она создается вот в каком-то лирическом настроении, потом э, окружающие говорят, что вот взгляд куклы выдает настроение того, кто ее делал, мастер. Поэтому, может быть, души и нет, но то, что -то она передает настроение, наверное, да. А иногда она, может быть, бывает на ведь схожа на мастера, вы вымаливаете да. очи и... Об этом тоже, да, мне говорили, и я, вот вы правы, я у многих мастеров кукольников замечала, что немножко в каждой кукле есть сходство с мастером, который ее делал. Вот мы тонируем, начиная от головы, потому что голова как бы у нас будет самая заметная часть, она будет открыта. А дальше мы переходим к телу. На тельце, как правило, присутствует уже одежда. И это уже не так важно, но все-таки лучше стараться, чтобы окраш... окрашена она была, конечно, равномерно. И тонируем ножки. У мене вже готові робить. бачите, ну, що абсолютно нічого складного. ні. Так, це не складно. І аромат дуже гарний. Кориця та кава, да. гарний, осінній. Так, все в нас готово. Да, Коли так, ви доробите, що ми. Далі. Чи ми пришиємо ці ручки, чи ми будемо чекати, поки вони висохнуть? Зразу ми пришивати не будемо. Тут, на жаль, ми не можемо показати всі етапи подробно. Тому я тільки розповідаю, що далі ми ось таку заготовочку кладемо. либо на батарею, если она уже включена и теплая, либо в духовку на небольшую температуру 40-60 градусов. Не для того, чтобы она приготовилась, а для того, чтобы она высохла. Потому что вот сейчас вы чувствуете ручки мокренькие, и сама вот будущая куколка тоже мокрая. Поэтому дальше мы на 30-40 минут мы должны положить ее в духовку там она вот, она просто согреется, она не должна зажариться, она должна согреться. Ну, и нужно, конечно, контролировать, чтобы не передержать, иначе она может покрыться пятнами, и загар у нее будет неравномерный, скажем так. Так, вот я хотела запитати, якщо одна ручка, например, выявилась більш темною, а інша більш может чи може такая будет бути? Такого быть в принципе не должно. И опять же, вот я сейчас расскажу этот маленький секрет, желательно после того, как вы покрыли и ручки и само тельце, промокнуть салфеткой, я даю вам uh -huh. друзья. И она тоже промакиваю. Вот немножко. Если губку выкручивали, выжимали, отжимали хорошо, то такого, в принципе, быть и не должно. Они равномерно будут покрыты. Но если все же вот, э, сомневаетесь, или кажется, что сильно мокрая, сильно влажная получилась заготовка кукольная. Лучше промокнуть ее. Або, если мы делаем впервые, как да, я. Да. да, лучше промокнуть. Вот секрет небольшой, но теперь они должны точно получиться одного цвета. Так, они одинаковые, я уважаю. Да. И вышли досить гарными. <laughs> Будем считать, да, что они похожи на настоящие ручки. Теперь эту заготовочку мы можем отложить, потому что ее нужно будет в дальнейшем высушить. Как вы шили это все? Расскажите, руками или машинкой? Я шью машинкой. Когда начинала шить, я шила руками. Первые куклы были полностью сшиты вручную. Здесь отдельные элементы, одежда, потому что она такая вот маленькая, миниатюрная, частично сшивается руками. Но там, где можно сшить машинкой, я пользуюсь швейной машинкой. А наши глядачи могут шить руками? Можно, да, конечно, да. Вы видите, что выкройка довольно простая, поэтому можно справиться руками. Ничего сложного здесь нет. Який Коли лялька вже висохла, що ми будемо з нею робити? Так, да, куколка вже висохла. Вот У нас є заготовочка, яка вже підсохла. І є віддільно від неї ручки. Також же висохли і угу. готові. Да. Так. І є тоже така маленька заготовка, которая буде... Кукла куклой нашей куклы. То есть у нас две ляльки да. сегодня. Она также вот, маленькая куколка, совершенно уже примитивна. Здесь даже выкройка не нужна. Практически любой человек и ребенок может нарисовать на бумаге, вырезать, перенести на ткань и собрать вот такую маленькую, это вот как раньше были пупсики. Вот. Она изготовлена точно так же. Точно так же предварительно ее тонировала, запекла. И маленькие для нее ручки. Я предлагаю, Дарья, я вам пришить для мамы, как у а, Давай, это спробуем. А я попробую для большой. Ну, mm -hmm. как эти ручки. У нас ниточка, иголочка. Она отличается от від великой большой тем, что ножки в ней с тулупом разом, да. а у большой вы пришивали. Да, она не такая детальная, потому что она очень маленькая, mm -hmm. и для нее это не так важно. Mm -hmm. Мы присоединяем ручки, стараемся, чтобы они были расположены симметрично, как в принципе и у людей. Для пленение? початку да. вы значит и девные долоньки. Ну примерно, да. <свят> здесь <свят> они очень похожи. <свят> <я>, плечо. <свят> да, наверное. <свят> да, <свят> да. <свят> вот. Дальше мы примерно вот прикладываем к тельцу ручки на таком расстоянии, на котором вот мы думаем, что они должны быть, вот чтобы это было не сильно низко, не сильно высоко, чтобы шея оставалась вот у нее, от, может быть не низко, да, может немножко выше, да, да, да трошечка да. Угу. И пытаемся вот их пришить. и это так, чтобы было ледь пометно. Ну, куколка все равно наша будет одета, ну, конечно, желательно, да, стремиться. тому щоб все вийшло акуратно. Раніше лялька була символом добробуту. Як Ви вважаєте, чи залишилися якісь елементи з того часу нашої ляльки? Чи приносить вона щастя? Як ви гадаєте? Думаю, що так. Да. Тим более зараз вот, ми якось то повертаємося к текстильному, як простой примітивній куклі. Вот, куклы ведь появились практически одновременно с людьми, вот, когда уже были вот первые люди, были первые дети, и у них были куколки совсем примитивные. Изготавливались они из материалов, которые были доступны им из дерева, из остатков костей. Позже уже кукол стали изготавливать из глины. И вот у славян вот было. Очень распространена текстильная кукла. И, конечно, она была и оберегом. И носила вот какой-то даже вот культовый немного характер. В каждом доме, конечно, были куклы. Угу. Лялька раньше уособливала саму особу, господаря. Да. А зараз это уже игрушка, Та украса для интерьера. Да. А вы да. и резные. Да. Хотя есть люди, которые хотят видеть куколку, похожую на себя. Да и Крепление наше называется пуговичное нитяное, то есть мы сначала сшиваем ниточкой, немножечко закрепляем, а дальше вот я вам даю маленькие пуговички для маленьких ручек. И мы продеваем, вот как бы мы с помощью пуговичек пришиваем эти ручки, или вот делаем легкое крепление с пуговичками. Таким образом у нас крепление очень простое, то есть, доступно даже ребенку, каждый может пришить. Это одно из самых простых креплений, но в то же время ручки получаются подвижными, то есть даже если мы оденем платье какое-то вот или рубашечку на нее, ручки все равно остаются подвижными. Ножки опять же вот я показывала пришиты. Самим простим способом. Вот не просто вшиты в тело. Ножки теж можна крепить пуговичками, тогда вони также будуть подвижны. куколка може стоять, сидеть самостоятельно без опоры. Так, у мене лялька маленька, тому майже ювелірна робота. Угу. А з чого потрібно починати нашим глядачам? З маленьких ляльок чи все ж таки з великої? Не нужно бояться, мне кажется. Вот нужно делать то, чего хочется. Вот захотелось, если пошить большую, не нужно бояться. Может быть, стоит выбрать попроще выкройку. Не нужно начинать с чего-то очень сложного, со сложных креплений. Но, в принципе, мы и показываем здесь сейчас, да, довольно простой вариант. Ну, может быть, вы правы. Попробовать, может, нужно на маленькой. Убедиться, что все это не сложно, что все получается. И дальше уже переходить к большому. Опять же, для того, чтобы пришить ручки, лучше пользоваться большой иглой. Я сейчас уже продают иглы для игрушек специальные. Они длинные и прочные, что позволяет вот нам продеть все тельце, все туловище. То удобно пришивать ручки. Хотя опыт показывает, что если нет большой иглы, то начинать можно и обычной. А после, если сейчас подобается, то да, уже при... приобрет... да, да, приобретать материал. Одна ручка майже є, не знаю, чи вышло добре. Отлично, да. <laughs> як на перший раз. И теперь нужно соединить вам, да, вот эту ручку, пришивайте вторую, так, чтобы вот продевалась через пуговичку, да, игла через одну пуговичку через вторую. Может, его будут даже рухаться, да, там, да, там пришивала через верху на плече. Здесь, тут моя бути друга ручка. Да, да, наверное. А волосы мы будем делать и маленькие ляльц, и маленький. Да. Да, да. Ну, уже мы хотим показать готовый результат, поэтому, чтобы было понятно, покажем и на маленькой тоже. Как вы в интерьере используете свои ляльки? В моем интерьере сложно использовать, потому что у меня маленький ребенок. И он, как правило, все игрушки, он сразу говорит, что мы все оставляем себе, нужно все оставить себе, и все, естественно, пытается применить, использовать в своих играх. Звичайно, такую красу я бы тоже сказала, <laughs> треба залишити себе. Поэтому ему нужно все, и у нас все, как правило, если игрушки остаются у нас, то они у нас для игры используются. Дитина вам замовляє игрушки? Да, но заказы, как правило, вот экстравагантные и странные. Вот Буквально вчера я его спросила, не пошить ли ему игрушку, он мне сказал, да, пожалуйста, красного слона. Почему он красный? Почему слон красный? Он сказал, что любимый цвет такой, поэтому Так, Другой Гудзик и уже будет готово. Дальше мы расписывать личико сегодня не будем куколкам, потому что это процесс длительный. Но я расскажу немножко, что опять же, от желания того, кто будет шить куколку, от его возможностей, от художественных способностей зависит то, каким будет личико. Сейчас очень много игрушек с нарисованными глазками, просто точечками, либо пришиты бусинки, вот черненькие бусинки можно пришить для того, чтобы показать, отметить как бы глазки, что вот они есть. Если позволяют возможности, либо есть просто большое желание, то можно красками нарисовать полноценные глазки, носик, личика. И тогда куколка будет передавать уже эмоции, настроение. Вот. Но сегодня мы посмотрим, как можно и прическу сделать. Багато мастеров не роблять обличчя своим лялькам, бо уважают, что они уже дают. Якусь, ну, может, навіть душу. Как да. вы выдажаете? Вот ваши очи, что они выражают, и как вы их малюєте? Про что вы мрієте, когда малюєте, Про что думаете? Думать, конечно, лучше о чем-то хорошем, рисовать с хорошим настроением, иначе и получаться ничего не будет. Это как, наверное, в любом роде деятельности, если нет сейчас желания, нет вдохновения, то лучше не приступать к такой работе, потому что куколки, они все-таки, ну, у меня они Девочки, они маленькие девочки, поэтому у них должны быть должны быть какие-то эмоции, ну, положительные, конечно. Добрый. У на завершается час то тому давайте да, да, волосы, да, да? Да, хорошо. Сегодня я хочу показать волосы, как можно изготовить из шерсти. Вариантов, конечно, много, есть искусственные волосы. Самые простые это из ниток. Но ну, у нас есть натуральная шерсть, она уже окрашена. И мы вот методом сухого валяния будем приваливать к ней шерсть. Я вам предлагаю, вы можете выбрать, какого цвета будут волоски у маленького пупсичка, ножнички. Так, давай давайте, она будет руденькой. Да. Используем обычные иглы для валяния. Навіть так. Это какой -то... Специальный инструмент. Инструмент, да. Игла с зазубринками. Это специальная игла для валяния, для сухого валяния она применяется. Это сейчас также не дефицит, она в рукодельных магазинах продается, можно ее приобрести. давай вам иголочку. Так показывайте, как это и наши глядачи научатся, и после эфира уже будут досконаливать да, да. свои навыки. Мы берем шерсть, тут моя буква пускай будет. Шатенка, да. это Шерсть мы отрываем, вот захватывая всеми пальчиками, отрываем небольшой прядь. Потребный шматочек. Да, да. И понемногу начинаем приваливать прямо вот к голове. Выглядит это, конечно, не очень дружелюбно <laughs> по отношению к кукле. Прямо возле, вот, ну, возле лица так, будущего. Там, ты мая будет волосы, да? Да, да. Иглу желательно вот вставлять прямо, для того чтобы она не деформировалась не сломалась и мы вот таким образом приваливаем вот вы можете да вот это уже зависит от фантазии какой вы видите какая будет у нее прическа может косы может хвостики да. и таким вот образом мы приваливаем это выявляется совсем складно ну, да. а выглядает дуже гарно сейчас у нас осталось мало тому Наша лялька лише з однієї чопиною вийшла. Але ми обов'язково доробимо. У мене також вийшов такий козачок зусилець, да, але да. його потрібно ще доробити. Це у нас буде гарна дівчинка. Да, я думаю, да. так. І намалювати очки. А очки вже наші глядачі намалюють такі, які вони захочуть. Будь-якого кольору. Звісно, да. так. Наостанок, порада. Як зробити таку ляльку, що надихати повинна. Я думаю, что не нужно бояться в первую очередь. Нужно прислушиваться к себе. Если чего-то хочется, если э, есть такое желание творить, создавать игрушки, то нужно не бояться. Э, нужно брать ткань, для начала самую простую, и пробовать. Я вам дуже дякую. дякую. Нашим глядачам я нагадаю, що в гостях сьогодні була майстриня Олександра Бородіна. Ми робили чудові ляльки, які є оберегом вашої родини, вашого дому. Я вважаю, що ми вас сьогодні надихнули і тому обов'язково в кожній родині з'явиться своя лялька. А у другій частині програми ми будемо говорити про шкільну моду і прямо зараз сюжет, чи доречна взагалі форма у школах.